Вы смотрите информационный выпуск Камшикшара. Здравствуйте. В Сухуми состоялось очередное заседание Государственной комиссии при Кабинете министров по монументальному искусству под председательством премьер-министра Валерия Абганба. Как сообщает пресс-служба правительства, на рассмотрение экспертов были внесены вопросы и предложения о возведении монументальных сооружений в разных районах Абхазии. Так, решением комиссии одобрено предложение о возведении памятника первому президенту республики Владиславу Арзенбам. По поручению главы правительства участниками совещания будут подготовлены критерии проведения конкурса на лучший проект памятника Владиславу Арзенбам, который должен быть объявлен не позднее 1 апреля текущего года. Кроме того, членами комиссии было рассмотрено и одобрено обращение советника президента Республики Абхазия Владимира Зантари с предложением о сооружении бюста Юрия Калмыкова на одноименной улице в Сухуми. Комиссией также повторно рассмотрен проект памятника погибшим воинам в Отечественной войне народа Абхазии, выходцам села Река Чемчерского района. Вопрос одобрен, и по поручению Валерия Абганба правительством будет оказано содействие в возведении памятника. В Москве состоялась встреча первого вице-премьера Абхазии Даура Аршба с постоянным представителем Республики Крым при президенте России Георгием Мурадовым. Стороны обсудили ход выполнения плана мероприятий, подписанного в Сухуми 15 ноября прошлого года. Также была обсуждена повестка второго заседания совместной межправительственной комиссии по торгово-экономическому, научно-техническому и гуманитарному сотрудничеству между Абхазией и Крымом, которая состоится в Ялте 17 апреля. Как отметили участники встречи, результатом второго заседания межправкомиссии должна стать позитивная и устойчивая тенденция развития совместных торгово-экономических проектов. Работа Государственной таможенной службы Абхазии по итогам 2018 года признана удовлетворительной. Такая оценка была дана деятельности ГТК на состоявшейся коллегии ведомства. В ежегодном мероприятии принял участие вице-премьер, министр финансов Джансох Онанба. Репортаж Саида Джерсаля. Как и в предыдущие годы, в 2018 году работа Государственного таможенного комитета была направлена на реализацию основных задач по защите экономических интересов Республики Абхазия, пополнение доходной части бюджета и борьба с контрабандой и иными правонарушениями в области таможенного дела. Обеспечение собираемости таможенных платежей и их поступления в бюджет стало одним из основных направлений таможенной политики государства. Товарооборот по экспортно-импортным операциям Республики Абхазия составил 23,7 миллиарда рублей. В том числе экспорт 5 миллиардов 162 миллиона, импорт 18,5 миллиардов рублей. Следует отметить, что данный показатель превышает объем общего товарооборота за 2017 год на 2,2 миллиарда рублей. Таможенные платежи на сегодняшний день являются существенной частью доходов государственного бюджета и составляют порядка 40% от всех собственных денежных поступлений нашей республики. По итогам 2018 года всего таможенных платежей было начислено на общую сумму 1,7 миллиардов рублей. Это на 143,8 миллиона больше, чем за аналогичный период 2017 года. При этом плановый контрольный показатель выполнен на 95%. Как отмечалось на коллегии, Государственный таможенный комитет стремится к активному участию в международном сотрудничестве в области таможенного дела. Так, в прошлом году в Сухуми состоялась рабочая встреча председателя ГТК Абхазии Беслана Цвинария и руководителя Федеральной таможенной службы России Владимира Булавина. Итогом встречи стала договоренность о подписании сторонами плана развития долгосрочного сотрудничества между таможенными службами двух стран. В течение прошлого года осуществлено межведомственное электронное информационное взаимодействие между Государственным таможенным комитетом и Министерством по налогам и сборам республики. Создан защищенный канал связи для обмена данными в режиме реального времени между двумя фискальными органами, что упрощает их работу. На коллегии также отмечалось, что завершены работы по внедрению системы видеонаблюдения на таможенном посту ПСОУ и на железнодорожном пункте Цандрыпш. Установлено 40 камер наблюдения высокого разрешения.
Видеоинформация передается в Сухум, откуда осуществляется мониторинг за оперативной обстановкой. Одной из структурных подразделений Главного управления Таможенного комитета Абхазии является таможенный пост Сухум. Он осуществляет таможенный контроль и оформление импортируемых и экспортируемых товаров, перемещаемых автомобильным, железнодорожным и морским видами транспорта. По 31 декабря 2018 года общий товарооборот по таможенному посту Сухум составил 16,5 миллиардов рублей. Являясь самым крупным подразделением, осуществляющим таможенное оформление товаров, на долю поста приходится 60% от общего товарооборота республики, который в целом составляет 27,6 миллиардов рублей. Общий товарооборот в 16,5 миллиардов распределяется следующим образом. На долю импорта приходится 13 миллиардов рублей, что составляет 69,9% от общего импортного товарооборота республики. Экспорт 1,6 миллиардов рублей, что составляет 38% от общего экспортного товарооборота республики. Иные таможенные режимы 1,9 миллиардов рублей. Таможенный пост ПСОУ является автомобильным, железнодорожным и пешеходным пунктом пропуска, осуществляющим таможенное оформление и контроль как товаров, так и транспортных средств, пересекающих таможенную границу. Было оформлено товаров на сумму 7 миллиардов 634,4 миллиона рублей, что на 458,4 миллиона рублей больше, чем за период 2017 года. Эта цифра соответствует увеличению товарооборота по сравнению с прошлым годом на 11%. Импорт составил 4 миллиарда 781,8 миллионов рублей. Темп спада 1,3%, а экспорт составил 854,3 миллиона рублей. Темп роста 159%. За 2018 год на таможенном посту между границей России и Абхазии было оформлено более 17 тысяч таможенных деклараций. В итоге таможенный пост ПСОУ внес в бюджет страны около 269 миллионов рублей. С докладами о итогах проделанной работы за 2018 год на коллегии также выступили начальники и заместители структурных подразделений таможенного комитета. Были зачитаны доклады о работе правоохранительного блока и правового отдела таможенного ведомства. Председатель Государственного таможенного комитета Республики Беслан Цвинария дал оценку работы ведомства за 2018 год и поставил задачи на текущий год. Первое. Работу Государственного таможенного комитета по итогам 2018 года признать удовлетворительной. Второе. Утвердить план работы Государственного таможенного комитета Абхазии на 2019 год. Третье. Создать комиссию по разработке концепции развития таможенных органов Республики Абхазия на ближайшие годы. Четвертое. Организовать мероприятия по ротации кадров Государственного таможенного комитета. Пятое. Создать комиссию по проведению комплексных проверок структурных подразделений Государственного таможенного комитета. Седьмое. Правоохранительному блоку Государственного таможенного комитета Республики Абхазия усилить свою деятельность в области выявления фактов контрабанды, нарушения таможенных правил и привлечения к ответственности на правонарушителей. Беслан Цвинария поручил начальникам структурных подразделений контролировать качество и сроки выполнения поставленных задач, а также усилить контроль над своими подчиненными, приняв меры по повышению служебной дисциплины личного состава. Саиджар Салия, Тамас Чиковани, Абхазское телевидение. В селе Нижняя Шера прошли памятные мероприятия, посвященные герою Абхазии, герою России, гвардии, старшему сержанту Виталию Вольфу, погибшему при исполнении воинского долга в ходе миротворческой миссии в Абхазии. Члены семьи Виталия Вольфа побывали на месте его гибели и возложили цветы к мемориалу Владиславу Ардзенбу. Алика Трапш пообщалась с семьей героя. Памятные мероприятия начались с возложения цветов к мемориалу первому президенту Абхазии Владиславу Ардзенбу. Затем члены семьи Виталия Вольфа вместе с ветеранами и представителями района направились в Ишерскую среднюю школу. Во время Отечественной войны народа Абхазии именно в стенах этого здания была сейсмологическая лаборатория, где при исполнении воинского долга погиб Виталий Вольф. На месте гибели героя установлена мемориальная плита. Родственники Виталия Вольфа почтили память героя, возложив цветы к памятнику. Затем все направились в музей боевой славы, который временно разместился в Ишерской школе. Учащиеся школы прочли стихи военных лет, рассказали о подвиге героя. Виталий Вольф родился в семье служащих. По национальности он немец.
В 1990 году был призван в армию, служил в воздушно-десантных войсках в учебном центре в Литве. Затем бойцу довелось попасть в знаменитый 345-й гвардейский отдельный парашютно-десантный полк. В августе 1992 года полк был переброшен в Абхазию для обеспечения безопасной эвакуации российских граждан из зоны конфликта и охраны важных военных объектов. Среди таких объектов была сейсмологическая лаборатория в Нижней Ишере. 27 марта 1993 года лаборатория подверглась минометному обстрелу. В результате линия связи была повреждена. Возникла реальная угроза жизни десантников, находившихся на объекте. Несмотря на осколочное ранение в голову, Виталию Вольфу удалось восстановить связь с российской оперативной группой ВДВ в Гудауте. Вызванные по восстановленной связи вертолеты нанесли удар по позициям противника. Но сам Виталий Вольф от полученных ран скончался. Он всегда останется в нашей памяти и в памяти всего народа Абхазии вечно живым. Подвиг его бессмертен. Я уверена, что дирекция и педколлективы этой школы и впредь будут делать все зависящее от них для его увековечения, его памяти. Будут воспитывать подрастающее поколение на примерах мужества и героизма Виталия Александровича. Низкий поклон родителям, воспитавшим такого славного сына. Похоронен Виталий Вольф в родном городе Яровое Алтайского края. За совершенный подвиг и героизм он был посмертно удостоен звания Героя Абхазии и Героя России. Огромное вам всем спасибо. Мы тронуты до слез вот теми делами, посвященные нашему сыну, вашим павшим землякам и вообще павшим всех во имя Родины. Поэтому берегите Родину. Сестры Виталия Вольфа впервые приехали в Абхазию и на место гибели брата. Они выразили благодарность за то, что здесь чтут и помнят подвиг Виталия Вольфа и пожелали мира Абхазии. Абхазии я желаю, чтобы количество фотографий героев, погибших, не прибавлялось никогда. Я желаю вам просто мира после всего такого, что вам пришлось пережить. В завершении мероприятия коллектив Ишерской средней школы вручил семье Героя Абхазии и России Виталия Вольфа памятные подарки. Аля Катрапш, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение. В Галском районе республики будет создана особая экономическая зона Амра. Реализацией проекта займется абхазская управляющая компания «Эр Астико», возглавляемая Автандилом Гварами. Под свободную экономическую зону выделено 7123 гектара земли, которая передана компании в аренду на 49 лет. Почему именно были выбраны земли Галского района, каковы цели и перспективы проекта? Об этом в специальном репортаже программы. Указ о создании особой экономической зоны Амра в Галском районе был подписан президентом Республики Абхазия Раулем Хаджимба еще в 2016 году. Однако пилотный проект по реализации данного решения был вынесен на обсуждение буквально недавно. Согласно проекту, 7123 гектара земли в Галском районе будет передано в аренду компании «Растико» на 49 лет. Стоит отметить, что вся земля нет целевого использования, то есть она непригодна для сельхозпроизводства. В основном это болотистая местность. Под особую экономическую зону определена часть территории Абхазии в Галском районе республики. На этой территории будет действовать особый режим осуществления предпринимательской деятельности. Практика создания подобного рода свободных экономических зон широко применяется во многих странах мира. Посредством обеспечения благоприятных условий для привлечения инвестиций в транспортную инфраструктуру, туризм, международную торговлю, внедрение высокотехнологических производств, свободные экономические зоны стимулируют рост экономики и тем самым способствует повышению социального благополучия населения. Чем же будет привлекательна для инвесторов особая экономическая зона Амра? По словам представителей управляющей компании «Эр Астико», здесь будут обеспечены необходимая безопасность, прозрачное понятное законодательство, упрощенные процедуры регистрации, а также будут действовать налоговые преференции. Компания резидентов через Абхазию получит возможность приблизить свое производство к чрезвычайно емкому рынку Российской Федерации, возможность задействовать режим беспошлинной торговли
торговли, существующей между Абхазией и Россией, является дополнительным фактором в пользу данного проекта. Главная цель программы особой экономической зоны Амра – использование Черноморского побережья Галского района для создания эффективного транспортно-логистического коридора, основной частью которого должен стать морской грузовой порт. Экономическая зона начинается с этого района Шишиквара. Это часть территории села Шишиквара, и она примечательна тем, что здесь железнодорожное полотно, и несмотря на то, что рядом живут люди и понимают, что здесь будет большой проект, они его полностью поддерживают. Те работы, которые мы проводили здесь, это наглядный пример того, что жители помогают, поддерживают и понимают, что здесь будет новый город со своей инфраструктурой. И сюда придут инвесторы, производственники, бизнесмены, абхазские, иностранные. И это площадка, которая готова к работе. Это приблизительно 500 гектаров земли, в котором происходит с правой стороны Нгургесовский канал. И здесь есть линии электропередач, вода, водоснабжение. Галский район располагает достаточными трудовыми ресурсами. Есть рядом железная дорога и возможность создания отдельной электростанции. Землеустроитель Зураб Зухбая сказал о том, что все земли, отведенные под особую экономическую зону, это заболоченные земли. Но вместе с тем он подчеркнул, что в этих землях большие запасы питьевых и технических вод. Бетонная дорога была проложена еще в 1970-х годах и находится в неплохом состоянии. Как сорняк у нас считается ольховые вот эти насаждения. Но самое главное, еще есть здесь дороги бетонные, которые в 60-х, 70-х, 64-х, 65-х годах Ингургесом было проведено с города до моря. Есть там много скважин, есть питьевая вода, есть техническая вода для строительства. В общем, территория очень подходит к особой экономической зоне. О том, что проект решит одну из главных проблем в районе, а именно вопрос трудоустройства граждан, говорит и глава районной администрации Тимур Надарая. Этот фактор был одним из определяющих при выборе территории, выделяемой под особую экономическую зону. Помимо этого, по словам Надарая, появятся большие инвестиционные возможности, которые, несомненно, дадут серьезный толчок социально-экономическому развитию района и страны в целом. Должны появиться инвесторы, как иностранные, так и отечественные, которые имеют преимущество при налогообложении, то фактически налог только с заработной платой, и все остальных видов налогов будущие инвесторы в этой зоне будут освобождаться. С другой стороны, подоходный налог с заработной платы, который будет идти, он будет попадать в бюджет района, и для людей будут открыты рабочие места. Местные жители также возлагают большие надежды на данный проект и с нетерпением ждут его реализации. В деревне, я вам скажу, просто люди радуются тем, что что-то создастся, что-то из этого будут рабочие места созданы. Поэтому люди очень внимательно следят за этим и постоянно спрашивают о том, когда это будет, будут ли вообще эти проекты созданы. Безусловно, выгодное геополитическое расположение нашей страны, а именно близость к одной из крупнейших держав и возможность использования морской транспортной логистики делает Абхазию привлекательной для зарубежных инвесторов. В то же время есть вопросы, которые необходимо решить в первую очередь. Это создание условий, при которых и права инвесторов, и права государства будут защищены. Генеральный план по созданию особой экономической зоны в Галском районе компания «Эростеко» представит до конца текущего года. Кроме того, не позднее 1 января 2020 года компания должна приступить к благоустройству особой экономической зоны и не позднее 1 января 2022 года приступить к строительству необходимой инфраструктуры. На Алакове Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Специалистами Гудаутского филиала РОП «Черноморэнерго» с начала года проведена большая работа по улучшению электроснабжения населения, особенно в сельской местности. Проложены километры новых линий электропередачи, установлены новые трансформаторы. В эти дни завершаются работы в селах Лахна и Хуап. Если в Лахна будут заново установлены низковольтные линии, то в селе Хуап проведена работа по прокладке новой трассы мощностью 10 тысяч
вольт. Электрикам района предстоит большая работа по улучшению электроснабжения населения. В этом году, на сегодняшний день, много работ провели по реконструкции, по улучшению электроснабжения во многих селах. Высоковольтные линии построили, трансформаторные подстанции, перенос в центр нагрузки, вот такие по нашим этим нормам. Конкретно Калдахвара, высоковольтная линия с установкой трансформатора, также Бармиш, Андрепш, Лахна, 2 поселка, Мгудзурха, Турипш. Материалы мы получаем, мы посылаем заявки в Черноморэнерго, они нам комплектуют все, что необходимо по каждому объекту, и мы проводим работу. Благотворительный фонд «Ашана» подвел итоги своей работы за 2018 год. В отчетном собрании приняли участие учредитель фонда Беслан Шакая, первый директор фонда Джувейра Колосова, директор фонда Мактина Джинджолия, попечительский совет фонда, партнеры и все те, кто неравнодушен к деятельности фонда «Ашана». Эти маленькие ангелочки с бездонными глазами, но уже с не по-детски мудрым взглядом, подопечные фонда «Ашана». В красивых нарядах они неспроста. К такому мероприятию дети готовились очень ответственно. Ведь сегодня у них важная миссия – вручить грамоты своим спасителям, людям, неравнодушным к их судьбе. У маленькой Евангелины Закарян врожденный порок сердца, а у 8-летней Асланы Джинджолия несовершенный остеогенез – заболевание, характеризующееся повышенной ломкостью костей. Несмотря на свой юный возраст, они уже определились в выборе профессий. Неудивительно, что у них огромное желание спасать людей. Меня зовут Аслана, мне 8 лет. Я хочу стать врачом, чтобы лечить людей. Основным направлением деятельности культурно-благотворительного фонда «Ашана», созданного в 2008 году бизнесменом Бесланом Шакая, является организация лечения тяжелобольных детей, проживающих в Абхазии, в лучших клиниках мира, а также сбор пожертвований для оплаты лечения. Не могу скупиться на слова благодарности в адрес каждого, с кем свела нас судьба. В первую очередь мне хотелось бы поблагодарить всех наших партнеров, информационных партнеров, друзей и помощников, волонтеров, благотворителей, попечительский совет, всех тех людей, без которых наши добрые дела могли не состояться. Мы гордимся тем, что фонд заслужил авторитет самой открытой и финансово прозрачной площадки. Имя фонда хорошо знают не только в Абхазии, но и в России. Нас и на Западе знают, поскольку фонд вылечил и лечит десяток наших детей в различных клиниках мира. Подавайте пример, вдохновляйте друзей, знакомых делать добрые дела. А если с вашей подачи участвовать в благотворительности начнет хоть один человек, вы умножите добро, и оно будет жить всегда, в том числе и благодаря вам в первую очередь. За 7 лет деятельности фонда «Ашана» с помощью благотворительной акции «Спасем жизнь вместе» собрано более 47 миллионов рублей, оплачено 274 курса лечения 162 детям. В 2018 году было собрано более 7 миллионов рублей, оплачено 37 курсов лечения 26 нашим маленьким гражданам. Многие подопечные фонда «Ашана» вылечились окончательно, многим из них была оказана медицинская помощь. За прошедший год было сделано достаточно немало, и, к счастью, фонд не останавливается на достигнутом. Как и в предыдущие годы, самое большое достижение фонда – это, конечно же, вылеченные дети. Медицинская помощь была оказана 24 детям. Ожидают приглашения на госпитализацию 2 детей. Многим из них были проведены операции. Другие прошли курсы реабилитации и диагностики в России, Хорватии, Армении и Италии.
В рамках мероприятия был показан фильм о подопечной фонда Ашана Алене Шинпа, которая на протяжении нескольких лет боролась с тяжелой болезнью – гематогенный остеомиелит бедренной кости. Благодаря поддержке фонда и неравнодушных людей Алене были проведены несколько операций, в результате которых у нее появилась возможность передвигаться самостоятельно, без помощи костылей. Кроме того, в рамках мероприятия выступил детский ансамбль «Каданс» с песней об особенных детях. Мы просто такие, неизвестно по чьей вине, нам себя уже не изменить, и такими, как вы, не стать. Так попробуйте рядом быть, попытайтесь нас просто понять. Доброта вершит судьбы и рушит крепости. Благотворительная акция фонда Ашана «Спасем жизнь вместе» – это еще раз лишнее подтверждение того, что все в наших силах, стоит лишь объединиться. Гугут Савардания, Алексей Бастрюков, Абхазское телевидение. В Доме детского творчества «Айнар» открылась международная выставка детского творчества. Здесь выставлены работы воспитанников Дома творчества «Айнар» и детской художественной школы номер 2 имени Сурикова города Липецк. Сотрудничество двух детских учреждений началось в 2014 году и продолжается по сей день. За эти годы было проведено 4 совместных пленэра в Абхазии. Организовано 4 выставки в «Айнаре» и 2 выставки в Липецке. Реализация данного проекта направлена на укрепление культурных связей между народами России и Абхазии, распространение передового опыта преподавания в области художественного образования, выявления и развития талантливых детей. Сегодня мы вам привезли работы, связанные с композицией. Больше здесь представлены пейзажи. До этого привозили выставку с учебными натюрмортами, акварель, гуашь. Тоже была немножко сюжетная композиция, но сегодня ее больше, как вы видите. Где-то мы постарались показать, наверное, красоты нашего края. Гор вы мало здесь увидите. Здесь уже более такие равнинные пейзажи, наши деревья. Я от души поздравляю в самом деле участников этой прекрасной выставки. У вас талант от природы. Наша задача педагогов направить правильно. Вы делаете первые шаги. Я уверен, что впереди еще будут очень много интересных проектов, интересных выставок и так дальше. А сейчас о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в выходные дни в Абхазии ожидается неустойчивая погода. В субботу облачная погода с прояснениями. На побережье умеренный дождь, переходящий в ливень. В воскресенье к полудню осадки прекратятся. Температура воздуха ночью 0,5, днем 6-11, температура морской воды плюс 9. И на этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго. Может, все дело в том, кого возили в Приэльбе.